Тын-тын-тын-тын. Вот ты попробуй так. Так, смотри, я отдыхну. У меня так. Вот это. Вместо вот это. Тун-тун-тун-тун. Блин, не это. Тун-тун-тун-тун. Такие парами интересные звуки рождают. Так строится музыка здесь больше никаких. Итак, всем привет! Это совершенно неожиданная встреча. Мы сегодня встретились с легендарной личностью Шымкента, Чимкента, Южного Казахстана, господин Расим Оглы.
немного по-другому, да, ну, подход к нему, чтобы на нем Вообще, играть. ну. Совсем другой, то есть, Первый раз пробую, впечатление супер вообще. Кайф. Аж на слюну забыл сглотнуть. Жаль, что он такой Шикарно. более заводской, но которого вручную делают, они крутые. Да ты чё? Еще круче, да? Ну, мне кажется, я никогда в жизни в руках не держал, только в YouTube видел. Ну я вот Ханг, все хочу Ханг попробовать, который пальцами. Да, круто. Значит, надо поехать туда, на Бали куда-нибудь. Возможно, вместе съездим. Айдарик, сними крупники, пожалуйста. людей собирайся, а птичек это тысячи, которые здесь есть, да? Куда-то, не знаю, куда пошел. Я нашел свой объектив на этой вещи. Это объектив, бля, это просто не объектив. Хорошая Вот это вещь. У меня, который есть, видишь, это стопка. Не зря его в свое время Леха сломал. А вот такие милицы. Что получится? Выручно. Я думал, раз ему вы этот какой-то взрослый человек. Ну, знаешь, какого года? Какого? 82-го. Да? Офигеть. Очень рад познакомиться, брат. Тоже шел. Взаимно.
И ты еще не будешь? Буду. Давай, Он секунду, меня выключись. так понял. Да, вот только надо добить с ним. И пусть что получится. Закроешь? Айдар, А. Сейчас, сейчас. Не сторож, да?
беседу. Ради такого инструмента, да? Да. Дашь мне те палочки? Блю, нащупался его ты? Понял его? Наконец-то я услышал в исполнении мастера. Честно говоря, ну, не было еще ни одного специалиста, который его опробовал. Да. Что, получается у меня? Да? Ну уже что-то Ну, начинает. это первое, что что-то получается. С палочками, особенно звук помягче, да, какой-то вот? С барабаном. Ну да.
Все на триолях построено каких-то здесь, да? Да? Надо просто послушать, включить, и как мастера играют, и учиться. А ты знаешь, мастеров, которых я слышал, они не особо обладают музыкальным образованием. Ну, я Но тоже они- слухач. Скрипач? Слухач. А, слухач. Больше, да, чем вот прям. Ну, они, как правило, и добиваются успеха. А я? А кто? Фигаро. Давай, до свидания. Ладно, не упасть. Ну, а ты общаешься с Игорем Теном? Да. Хорошо общаюсь. Ты можешь сейчас включить на своем телефоне по WhatsApp онлайн-связь? С Игорьком? Да. Могу. Включи, пожалуйста. Ты потом будешь продолжать играть, а я... Мы же знакомы хорошо. Да. А что, Артемский вообще здесь или не здесь? Здесь? А ты его еще не видел, когда Нет. он приехал? Да ты что? Он что, дома? Спит даун, наверное. Ну да. Поздно, Да. Ну ладно. ну, должен же. Может, на студии сидит наушник. Ну, если что, перезвонит, да, если да. не спит. Добрейшей души парень, Игорь вообще. Да. У нас было вообще классное общение. Сейчас недавно с ним только пообщались ВКонтакте. Несколько дней назад. Так, дружище, можно узнать, кто вы, где вы, откуда вы, куда вы? Ну кто я? Музыкант, если можно так назвать. Веселый парень. Бью по всему и на всем стучу, кроме темной материи. Родился Родился я в Казахстане, в городе? любимом, в город Джасказган. А был такой под Джасказганом поселок Сатпаев. Там Я вот был там, в Сатпаеве, да, в Сапаеве был и в Джисказгане был. вот роддом номер 7 вроде, город Никольский он тогда назывался. Можно выключить эту вытяжку? Красную кнопку, Айдарик, нажми. Конкретно за. Где она? А вон она, красная кнопочка. Вот Да, это? да. Почему мы не делали этого давно? Ну. Потому что Расим, увы, познавал азы игры на Глюкофоне. люкофоне. Его просто очень глючило, да. Сейчас он уже изучил инструмент и... Немножечко, да. Вот, родился в городе Сатпаеве. Пошел
первый класс. И в Руднике успел пожить. Это под Сатпаевым еще вообще шахтерский такой поселок. Совсем с маленьким населением. Количество человек. И в первый класс я пошел. В 79 году вроде. И вдруг решила семья уезжать далеко-далеко, глубоко на север на заработки. Бабушка у нас такая была. И мы поехали в Якутию, Саха-Якутия, работать всей семьей. Мне было 6 где-то, а там я пошел в первый класс заново. Город Нерюнгри такой есть. Это великолепнейший город, и вообще детство в тайге, которое вот у меня провелось, я очень благодарен, что я и терялся в тайге, и горки такие ледовые познал. Вот. Волчонок меня покусал, было дело. Правда, история долгая. Но все думают, конечно, врет, чувак заливает там, блин. Это все было правда. Чистая правда. Медведей видел, когда... А можно поподробнее об этой истории? История? Про которую Она заливают? такая долгая немножко. Ну как долго? Я ее могу в 6-7 минут уместить. Пока я говорил, эпилог или как новеллу, предысторию, уже 2 минуты прошло. В общем, когда мы туда переехали, поселок Чульман назывался. Вот. Это был, да, 79-й год. Блять, какой 79-й? 89. 89-й, ребят. Я что, блин, совсем такой старый? Мы переехали, нас предупредили хозяева, в общем, немцы там жили, они продавали этот дом, большой дом. Вот. Мы переехали семьей, это как бы одна бабушка наша, ветвь самая древняя, дедушки не было, как бы геном наш самый, который вот был древний. И ее сын, мой дядя, со своей семьей, и моя мама, ее дочь, со своей семьей, это папа, я, в общем. А с дядиной стороны было там 2 дочурки, вот, жена сатана такая, ну, я ее очень люблю. В общем, как вообще все было? Давайте-ка я расскажу. Нам продавали дом и сказали, смотрите, это вот как в фильме о ужасах. Мы покупаем дом, ходим, рассматриваем, а эта женщина рассказывает, тут иногда, не переживайте, не бойтесь, соседи знают, прибегает волк, его зовут Бим. Волк одомашненный, ничего не будет делать вам, ну, как бы, кормите его и не обращайте внимания, и не делайте резких там конечностей, движений. И, в общем, мы как-то на эту историю внимания не обратили, и тут где-то 1,5 года живем, осень или весна настала, что ли, я не помню, весна вроде, потому что в футболке был, вот, в шортиках. Прибегает здоровый пес, ну, не такой уж здоровый, но это волк был, как бы, и грызет нашего немецкую овчарку, прям загрызла, тот со скулами, скуля, в общем, в будке, он все, заперся, не выходил, не ел, не пил. Этот Бим у нас пробыл 4 дня. И за 4 дня он первые дни никому не давал ходить на работу, ни папе, ни нам в школу там с сестренками, в общем, никому не давал ходить. Просто мы тупо открываем дверь с утра, там зима такая, например, открыл, все темно, блин, красиво, классно. Совы поют, огромные совы причем, зимние. Их филины называли, что ли. В общем, и он рычал, и никто не мог пройти на работу. В общем, моя мама, она не боялась никогда собак, ее такой человек, любила животных. Она его приручила в течение, короче, не в чтении, в течение 4 часов, в общем, она ему дала кушать, воды, он ее принял. Мы смотрим, пока она его кормит, типа, и мы пробегаем, кто как до калитки успевает, он там... В общем, бегает, она вот что-то говорит, он обратно к ней не дает, в общем. Все вот так вот ходили, где-то сутки, наверное, вот так ходили все со школы домой. И тут уже эта собака у нас живет, этот волк, где-то 5-й день, мы уже все как бы к нему привыкли. Мама с ним играется, с куклой, вот этот момент я помню, когда на меня напал волк. Мама с ним с куклой играется, и я в тот момент подхожу, он у нас как бы подпускал уже детей. И подхожу, смотрю, она играется, молодая, красивая мама. Покойная, конечно, тоже, царство небесное. И, в общем, я нагинаюсь то ли грабли, то ли лопату взять, чтобы подтащить куклу к себе и тоже как бы играться, что ли. Это жест такой глупый был со стороны человека. Я только поднимаюсь с этой лопатой, поднять, чтобы подтащить куклу. Он это увидел и на меня вот так напал, и 2 раза вот, где у меня, вот здесь, вот они какие-то белые были. Он 2 раза вот так, тык-тык, ну вот.
куснул вот так, тук-тук, резко. В общем, потом я очень долго боялся, с тех пор собак боюсь, я очень сильно собак, поэтому кошек даже вижу, убегаю. Но это шутка. Его убили, папа с друзьями, и мы его кушали. Вот так получилось. Та история. Давайте попробуем на основе это что-нибудь попробовать родить от этого, смотри, который был. Попробуй, он просто такой, как Да, это классический такой, дед. да, да. Попробуй из него что-то родить, он такой. Попробуй посиди чуть над ним, да, он интересный. Просто у тебя лучше со слухом, со всем этим.
Ты что будешь? Офигительно. Мне кажется, с этим объективом такая, как у себя с этим инструментом. Он абсолютно... А? Угу. Он абсолютно неуправляемый. Я дрова тут пилил, вонь ужасная. Я Кто, вообще-то кого-то работать не зелёного? привык в таких физических, но, блин, сегодня я спилил, потому что мешает ходить. Зеленого? Кого зеленого? Нажимать кого? Черного? Красного. Подержи просто 20 секунд, это ритм. Я на дырке вот это буду из струна держать. Как ты? Не басист? Камера. Это камера. Это радио, брат. Это радиокамера. В смысле экспедиция была. Это аудио или видео? Прикольно, это здесь как с твоим глюкофоном, говоришь, видишь, объектив? Можно так шик-шик-шик словить. Это? В общем, чудо, что он жив. Советских линзах прям, знаете, пузырьки воздуха в них. И, ну, этого не видно, потому что все вот на стекле, это видно, то есть оно как бы не мешает искажению света. Они как искажали свет, так и искажают. Абсолютно похуя. Ну а что тебе должно? Ты никак, ты не увидишь, ты на расстоянии чуть-чуть поставишь и Интересные вещи. Да убери ты руки. Ты вот так сделай. Да я знаю, блядь. Кеша. Да. А вы разбираетесь же вообще в сантехнике?
Помните, насчет раковины интересовался? Да. Я подумал, что я хочу туда вставить эту стиралку. Ну. У меня там есть место раковины. У меня там есть место для слива, но нет места, где, водозаборник, короче. Есть такой магазин Рим. Они под твой заказ любой размер тебе сделают, любой цвет. Не, мне не раковина, мне нужно туда как-то привести трубу, чтобы воду в эту в стиралку. А, тебе сантехник нужен? Я не знаю, кто это. Тебе нужен сантехник? Сантехники звоните. Нет, глаз поднеси. Видеть пыль? Да. Думаешь, я не знаю, что здесь. Я это Вообще слышал. эти... Как оно не влияет на это? Ну это охуенно. Ну, Для если он его- жив, значит... Для его цены и качества. А даже что-то там сидит, Как ты там, знаешь, какие есть вещи? Вот Ты это в все Жан-Поле объективы, все, да. Я уже всё снял, это все объективы, это все фигня. Вот сейчас покажу настоящий объектив. Просто посмотри на эти 36 секунд. Чем они закончатся? Что это объективы разве? Вниз. Он Как играет будет? на гитаре. Такая аж на Советских объективов у там. гитары аж на какого-то масса, дерево видел, прям да? настоящее. И смотри, как сейчас будет. Объектив стоит 3000 тенге. А что я думал? Такешевская. А кто пьет? Из ДСО бутыльника. Пьющий есть? Из ДСО Я бутыльника. нет. Лилчик, простая вещь. Ну, да. Нет, Ой, я покурился. Звон нет, я покурил. Это хороший ответ. стабилизирует, да, короче. Ну. Над этой вещью работать А надо. вот ты четко, да. Сколько эти часы стоят, пацаны? Вещь. Работа одним пальцем, Я не да? знаю. 1000 это нет, 2000. Интернет есть? Или Ахроль подарил. Нет. Опять. Вот это, по-моему, был нихуёвый. Блин, Ахрол подарил мне за Ой. 2,5 штуки, я потерял в экспедиции. Да. Серьезно. Обидно было? Ну, Прям вырываешь, короче. отнесся к этому как к данности. Как ткачиха, видишь? Чисто ткачиха, короче. Тик-тик. Неприятно, конечно, было, но Тик-тик. что к этому привязываться. Ну да. Объяснил друг, так и так. Да нет, тут техники ноль. Да я вообще про видеоряд как собирается, да? Ну, такие кусочки, да, именно? Что ты знаешь? Что-то он там знает. Все знаю. Здесь, Вот всегда этот, заметь, везде этот, на видео ты всегда говоришь, да я знаю. Нет, Да, нет. я тебе нарезку сделаю. Нарезку? Мгм. Значит, знает? Значит, знает. Ну да. Ты кадр, бля, он сам многого стоит. Не зеленый был такой? Нет, Да. слещий. Нет, это говно. Да? Ты сейчас поймешь, когда... Вот, смотри. Артем, обрати на этот кадр внимание. Этот кадр много стоит, когда его починю. Бля, Вася, ты Смотри. играешь в такой? Смотри. Ну, я не знаю. Пиздец, разрез кадры, да? Мгм. Смотри. А, вот, и попробуй догадайся, что это. Да, смотри, сейчас он сядешь, ты держишь, смотри. И Которые вот тебя на тебя вручную разрывает. делают, они круче, мне кажется. Это заводской. Все равно штамповка есть штамповка. Для тебя. Объективил тебе? Как глюкофон объектив. Реально. Он неуправляемый, он просто на настроение. Чик-чик-чик, как По слово. вот этим хуя. Мне сейчас этот объектив нравится. Рисующий, контрующий, обрисовывающий, облепляющий, все цвета, короче. Вот так сделано. Главное лица, да, где?
поставили, выпилить. Вытяжку включаешь, вообще классно слышно. Ребята целый Нет, бизнес вот так строят надо. на этом. Сами делают. И вот, в принципе, Да-да-да, так микрофон. Алматы и где они? Ну, классно было. Так, Света. Казахстан, Шаград, KZ. из конопляных листьев. Да, точно KZ надо написать. Бля, кайф. На. Да, я уже наигрался. Наигрался? Да. Классно. А вообще и пальцами же, да, можно? Можно. Ну, на ханге пальцами, здесь, конечно, палочкой. Посмотри, кто-то пиздец зашарил. А так, да, можно из железок насобирать, дядька, помнишь, да? Вот. Я тебе говорил, шоу устроить охуительное. Даже Цельный металл, в да, или YouTube сваренный? дофига Нет, цельный. видео, как сделать Глюкофон? глюкофон своими Алло. руками. Да, это по сути ничего сложного. Да? Ну, вот Плазморез? я сейчас вижу, да. Вот видишь, Плазморез? больше разрез, нота другая, меньше другая. Их тоже надо, блин. Чё, плазморез, да? Все, потом Есть заварил, плазморез? покрасил и пиздец. 12 Нет, знать размер. А, ну размер, конечно, Ну, да. Либо высчитать. На Сайрамске не знаю, но Сайрамске. Ты думаешь, Ну, вот там он будет в ноту по-любому будет звучит. Ноту, именно в посередине ноту. пути делать лагерь. То есть кто хочет, идет, И именно кто для хочет, него остается строй. там. Другой строй Ну, уже это не подойдет. Обязательно. Да, Нет, Нормально. думаешь? Все. да, собрано 12 специально. ориентировочно. Ну там Ну, разные. это надо ноту замерять же, разные, да. чтобы поймать. 17 да. же регион. Нарезать. Но мне Ну, кажется, боже, надо 12. нарезать вот. Видишь, металл сам по себе звучит. Эта цифра устарела. Обычное железо. Так сложилось исторически. Реально не латунь, ничего, просто железо. Блять, латунь по-другому звучит. Да. Глюкофон будет с этого. Ну, не С разного Вот металла. это глюкофон, да? Тот кахон. Как? Кахон с кахон. кто? Кахон. Кахон вот. Не кахон. На нем труд, да, так вот, по-моему. На кахоне нет. Там Тот, как ты точно называл? такой же, только вместо вот этих углубления. Да, Ну там тот И по нему цельный, вот так, короче, вот так. хуйни наверное, он сделан. тоньше, да? Вот ни разу. Ну, вот я такие так большие. предполагаю. Может быть. Они разные, там есть большие и маленькие. Ну и школа, Да. наверное, еще. Походу. Китайцы, да? Да. А Ну, придумали какие-то европейцы. Да, это на Западе. Ой, китайцы вообще 6 секунд. А китайцы Только фабрики дай они открыли, скопируют да. вообще. 6 секунд скопируют. Не, ну это хорошая штука, Хорошо, что тебе ее нельзя. Это 4 почему? килограмма, 25 метров. а? Если машину оставить, здесь то можно. РБМ, что? РБМ. Что такое РБМ? РМБ. ОГЖГ. 455 РМБ. Наверное. Диаметр. Или модель. Радиус. Модель. Может быть, радиус. Может быть, радиус. Это радио, брат. Радио, да. Dark J. А где эти палочки? Смотри, стоит там. Ты его давно брал? На выставке Экспо 2017. 17. И сколько отдал? По-моему, за 45 я торговался.
Там, короче, когда выставка закончилась, можно было подходить ко всем производителям. Уже перед Да. закрытием, да? И я говорю, давай дешевле, там не так дешево. Просто чисто на выставке это себестоимость. Я не умею торговаться. Хоть у вас фонариков гора. Я думал, дороже. А это что подсвечивает? Что тогда подсвечивает? Видишь? Видишь, Да, бывают я знаю. маленькие ганджа. Ганджа, прикинь? Ганджа. Да. Бывают маленькие, да, точно ганджа это тематический пис. Пис. Он маленький идет там вот раз, два, три, 4, 5, 6. 6 лепестков. Ладно. У меня был выбор, там, короче, были африканские эти ручной работы с Африки. Нет, Были. тема вообще классная. Я думал, или этот взять, или кто. Блин, А взять те себе почем? такой и не париться. Тоже, короче, где-то 45, 50, 60 тысяч были. А что, этот лучше звучал или что? Я не знаю, я, короче, вот разделялся. У одного блогера видел, он путешествует, Специфика короче. разная вообще же. Это совсем два Да, разных мира. Не знаю, почему-то я выбрал Глюкофон. Микрофон. Наверное, потому что Хан блогер тоже мне самое. нравится. А. Из-за этого. Кому? Ну, мне. А там были африканские барабаны, вообще круто, блин. Такой взять? Я себя пожалел. можешь спокойно разорвать и съесть. Да, вот у меня есть чувак-блогер. Люди Он просто гоняет. будут вот так вот. С вот этим глюкофоном. И баба, когда нет, он выходит с этим глюкофоном. На еду себя не накинет там. останется. Да, все у него на жрачку, на хостел там все там. Просто ему 100 баксов, он 3 дня как сытый. Нет, Бывает и кто-то так. 100. Через Казган мне напоминает Чимкент 90-х. Там также все не изменилось. Нет, в Джазказгане было, я если честно скажу, когда мы ехали в Чимкент, меня пугали, что чимкентский это капец, ты все там не выживешь, но если ты в Чимкенте выжил, я сюда приехал, тут вообще другие. Ну да. Добрые, как-то надуривают глупо, ну, вообще какие-то... Мы чимкентских реально носили какое-то у них представление, что мы какие-то